Многие задаются вопросом, как выбрать камин. Первое. Необходимо знать площадь, где будет установлен отопительный прибор. Второе. Это дизайн, комплект топки с облицовкой в классическом стиле, либо это топка в индивидуальной облицовке, например, термопакет. Посетив салон «Дворец печника» компании «Домотехника», вы увидите все варианты каминов и облицовок. А наши профессиональные менеджеры помогут вам сделать правильный выбор.